Вот многие говорят, за что ты любишь охоту? Да вот за эту красоту. За эту красоту, за лес. Целый день находишься на природе, дышишь свежайшим воздухом. Приходится много походить, устаешь, ноги прям гудят. Но пройдя вот эти, там, не знаю, 8-14 километров за день, ты получаешь столько массу, наверное, удовольствия. И ждешь следующего выхода, чтобы снова погрузиться в эту природу, атмосферу загонной охоты, когда идет выплеск адреналина, когда работают собаки. Короче, кайф. Вот за это все и люблю.